Саня, что, чем занимаешься? На форде стойки меняю. Амортизатор. А что, можешь показать как? Легко. Давай. Куда сюда остановись. Это буду вам рассказывать, что да как да почему. Короче, чем заметили, да, дворников не хватает, мы их снимаем. Снимаем жабо, снимаем нижнюю часть жабо. Так, теперь мы что видим? Там у нас опора открылась, здесь у нас опора закрыта еще. Нам нужно снять эти 3 болта. Что дерешься. И вот эти 2 гаечки на 10. Снимаем, откручиваем опору. Ну, сейчас, короче, покажу, что там рассказывать. Долго. Все равно ничего не поймете. Так. Сняли. Кронштейн можно в стороночку. Он пока не нужен. Обратно закручиваем 3 болтика, чтобы зафиксировать нашу опору. Может даже 2. Так, башку на 18. И шестигранник 1/4, наверное, на 5. Это вставляем. Башечка у меня прорезана. И откручиваем. Опа. Но не до конца. До конца откручивать надо, просто ее расслабьте, чтобы он потом на месте не было геморроя откручивать. Пока опора зафиксирована, можно сделать это так на месте. То же самое и здесь. Эту крутим по часовой, нагрузку даем, эту против часовой. Вот, все. Все так просто? Конечно. Ну не всегда, бывает закисает. Мне приходится использовать всякую ВДшку там. Кто на что гораздо. Щетку. Так, все, поднимаем, снимаем колеса, откручиваем стоечку, дальше будем. Ну, смотрите, короче, дальше. Снимаем стойку стабилизатора. Ключ на 16, шестигранник 1/4, но это, скорее всего, 5. Шестигранником держим наш болтик. Ключом на 16 откручиваем гайку. Я его уже сорвал, видите, он прокручивается. То есть пока не задержите болтик, крутить у вас ее не получится. Перед этим почистите резьбу. Так, ладненько. Датчик АБС снимаем. Откручиваем болт крепления гранаты. Мы его будем снимать для того, что когда мы стойку будем пускать, ну, ступицу вниз, чтобы у нас граната не выскочила. Как мы это откручиваем? Между дисков вставляем отверточку. Вот сюда вот такие вот пазы. Упираем ее в тормозной суппорт. Она затянута не сильно. И откручиваем. Откручиваем рулевой наконечник.
заебал опять молоток, блядь. Рейку открутили. Выворачиваем колесо. Легкими ударами молотка в торец сбиваем наш наконечник. У меня нет съемников. Если я буду покупать каждый раз съемник под всякие наконечники и шаровые, просто, блин, бабок не заработают. Все, теперь у нас здесь удобно, все крутится, все вертится. Откручиваем болт крепления стойки. Башкой на 15. Ты все это снимал? Я же должен рассказывать, что я делаю. Такая скрытая съемка. У меня вот такая. Не знаю, тут миллиметра 4 толщина. Выворачиваем. Забиваем. Вот сюда ее. Покажи поближе. Все. Потом не сильно, легенький. Сбили, не забываем про наш привод. Он не должен выскочить. Оп. Все, ступица у нас не мешает доступу для стойки. Сейчас мы пойдем на ту сторону, будем снимать все то же самое там. Потом опустим машину и снимем уже наш амортизатор. Вторая сторона разобрана. Опускаем машину и откручиваем наши болты, которые крепят опору. Пневмоинструмента нет, но есть быстрые пальцы. Вот и почему мы меняем две стойки. Вышло масло. Еще и плюс ко всему шток болтается. Так. Устанавливаем наши хитрые приспособления стяжки параллельно друг другу. Начинаем стягивать пружину. Будьте внимательны, плохо установите, можете остаться без пальцев. А еще хуже, если вылетит пружина, попадет вообще куда-нибудь, куда не стоит. Да, это жестко. Вот наш амортизатор. Шатается весь. Ему, мягко сказать, доктор сказал, короче, в морг. При замене амортизаторов рекомендую вам всегда менять поворотный подшипник, если он идет отдельно, и опору. Опору, ребята, в любом случае надо ставить оригинал. Запомните. Все, собираем в обратном порядке. Перед установкой амортизатора, перед сборкой. Его необходимо прокачать. Хороший амортизатор. Должен быть. Сборку стойки осуществляем в обратной последовательности. Но обратите внимание, что вот этот вот выступ должен совпадать с этим выступом. То есть это специальные технологические выступы, чтобы у вас не нарушались там углы схода-развала, или там не было большой нагрузки на поворотный подшипник. Все, собираем все в обратной последовательности, ставим и наслаждаемся. Опору и поворотный подшипник всегда ставьте оригинал, чтобы не было потом такого, что через
максимум 5000 километров, а то может это случиться и раньше. У вас что-то там застучало или заскрипело. Ребята, это вот будет косяк в этом. Кому понравилось, ставим так. Кому не понравилось, спасибо за просмотр. Пользуемся советами. Всем пока.